السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Первый сподвижник, о котором я буду сегодня говорить, Язид бин Рукайш, да будет доволен им Аллах. Он был из племени курайшитов Бану Асад бин Хузайма. Он состоял в союзнических отношениях с Бану Абдушамсом. Некоторые писали, что его звали Арба, но это неправильно. Его отца звали Рукайш бин Айяб. Он был известен под куньей Абу Халид. Вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он принимал участие в битве при Бадре, при Ухуде и в других битвах. В битве при Бадре он убил Амара бин Суфяна из племени Тай. Его брат Саид бин Рукайш совершил переселение в Медину. Он был одним из первых переселенцев. Его сестра Амина бинат Рукайш была одной из первых, принявших ислам в Мекке. Она тоже совершила переселение в Медину. Хазрат Язид был убит в 12 году по хиджре в битве при Ямаме. И сейчас я немного расскажу об этой битве. Битва при Ямаме произошла в период халифата Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, в 11 году по хиджре, а согласно другим повествованиям, в 12 году по хиджре. Сначала Хазрат Абу Бакр отправил войско во главе с Икрамой для уничтожения Мусалимы, лжеца. Затем он послал ему на помощь войско во главе с Шарджелем бин Хасной. Однако Икрама, не дождавшись помощи Шарджеля, начал войну против Мусалимы. Он начал эту войну, чтобы похвастаться победой над Мусалимой, но потерпел страшное поражение. Когда об этом узнал находящийся в пути Шарджель, он остановился. Хазрат Икрама обо всем этом написал Хазрату Абу Бакру.
Хазрат Абу Бакр написал ему следующее. «Ты распространил трусость среди войска, и поэтому ты не должен возвращаться в Медину. Отправляйся в Йемен, и там начни войну с мятежниками». Затем он написал Шарджилю следующее. «Оставайся там, где ты остановился, и жди помощи». После этого он послал на помощь Шарджилю большое войско во главе с Халидом бин Валидом. В этом войске во главе ансаров был Сабит бин Кайс, а во главе мухаджиров Абу Хузайфа и Зайд бин Кхитаб. Однако Шарджиль, также не дождавшись помощи Халида бин Валида, самостоятельно начал войну с Мусайлимой и тоже потерпел поражение. Хазрат Абу Бакр вновь послал им на помощь войско во главе с Сулаем. Хазрат Абу Бакр не разрешал участвовать в этой войне тем сподвижникам, которые принимали участие в битве при Бадре. Он сказал: «Я хочу, чтобы они встретились с Богом, совершая благие деяния. Благодаря этим людям Всевышний Аллах удаляет бедствия других людей». Однако Хазрат Умар имел другое мнение, и он взял этих сподвижников на эту войну. Численность войска мусульман в этой войне составляла 13 тысяч человек, в то время как войско Мусайлимы состояло из 40 тысяч человек. В войске Мусайлимы был человек по имени Михарур Риджаль бин Анфава, который жил возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и учился у него исламу. Затем посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, отправил его в Ямаму, чтобы он учил исламу местных жителей. Однако, прибыв туда, он сам стал вероотступником. Обратившись к людям, он лживо говорил: «Я свидетельствую, что слышал, как посланник Аллаха говорил о том, что Мусайлима был участником его пророчества». Вероотступники всегда приносят такие ложные свидетельства. Его ложное свидетельство оказало на людей большее влияние, чем ложь Мусайлимы, и люди уверовали в его свидетельство. В итоге все они подчинили Мусайлиме, и он сказал ему следующее: «Если ты не согласишься с нами, ты должен быть готов воевать с нами». Таким образом, они открыто выступили против него. Когда Мусайлима узнал о том, что к нему направляются войска во главе с Халидом бин Валидом, он выбрал для битвы местность под названием Акраба. Он позвал на помощь всех людей, и люди стали присоединяться к нему группами. Одна группа во главе с Марджа бин Марара отправилась с целью присоединиться к нему. Халид бин Валид совершил атаку на эту группу, уничтожив всех, кроме Маджи бин Марары, поскольку племя Бану Ханифа с большим уважением относилось к нему.
После этого сын Мусайлимы по имени Шархабиль стал уговаривать племя Бану Ханифа выступить против мусульман. Он говорил: «Проявите сегодня свое мужество, иначе ваши жены станут рабынями мусульман». Таким образом началась страшная война. Сначала знамя мухаджиров было у Абдуллы бин Хафиза. После того, как его убили, знамя перешло в руки Салима Маули Хузайфы. После того, как он тоже был убит, оно перешло в руки Сабита бин Кайса. Началась страшная война, и мусульмане потерпели поражение. Их воины направились к палатке Халида бин Валида, чтобы освободить своего вождя Маджа бин Марару. В этой палатке находилась жена Халида бин Валида. Они хотели убить жену Халида, но их вождь сказал, что он обещал дать ей защиту. Он повелел своим воинам совершить атаку на мусульман. В этой войне ситуация менялась то в одну, то в другую сторону. Иногда к победе ближе были мусульмане, а иногда неверные. Халид бин Валид отдал приказ каждому племени воевать отдельно. Мусульмане стали роптать и говорили, что им стыдно от того, что они близки к поражению. Халид бин Валид понял, что эта война не закончится до тех пор, пока они не уничтожат Мусайлиму. И Халид бин Валид вышел вперед и вызвал на бой Мусайлиму. Но тот не ответил на его вызов. После этого мусульмане совершили атаку, и войско Мусайлимы, отступив, заняли оборону в саду, который находился в его крепости. Они укрылись там и закрыли ворота своей крепости. Мусульмане окружили этот сад, и Бара бин Малик сказал: «Помогите мне взобраться на эту стену, и я открою ворота крепости». Мусульмане ответили, что это опасно и что они не могут это сделать. Тем не менее, он настоял на своем, и они помогли ему взобраться на стену. Таким образом, он успел открыть ворота крепости. Мусульмане вошли вовнутрь, и началась битва. Мусайлиму убил Вахши бин Бара. Это был тот самый Вахши, который убил Хамзу, дядю посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Есть еще одно повествование, в котором говорится о том, что его убили одновременно Вахши и еще один человек из ансаров. Вахши бросил в него копье, а этот человек из ансаров ударил его своим мечом. Вахши говорил, что один Аллах знает, от чьего удара он был убит.
Согласно повествованию Абдуллы бин Умара, один человек крикнул, что Мусайлиму убил один из чернокожих рабов. И поэтому то его убил Вахши выглядит более достоверно. После этого Халид бин Валид с помощью Маджи узнал, где находится тело Мусайлимы. Маджа сказал Халиду, что его воины не имеют опыта, в то время как люди, находящиеся в крепости, являются более опытными в этом деле. И поэтому, если он продолжит воевать с ними, он понесет большие потери. Это был хитрый ход Джи. Халид сказал ему, что он простит их, если они отдадут мусульманам все свое имущество. На что Маджа ответил, что пойдет к ним и сообщит им об этом. Когда Маджа вошел в крепость, он увидел там только слабых стариков и женщин. Обратившись к женщинам, он сказал: «Облачайтесь в доспехи, встаньте на стену крепости и громко выкрикивайте боевые кличи». Затем он пришел к Халиду и сказал, что они не соглашаются на его условия. Он сказал: «Посмотри, они уже готовы воевать с тобой». Посмотрев туда, Халид увидел на стене крепости много воинов. Однако это были женщины. Эта война продлилась, и поэтому Халид бин Валид хотел закончить эту войну как можно скорее. В свою очередь, и мусульмане думали, что они уже одержали победу, и им уже не нужно идти дальше. Халид бин Валид заключил с ним следующий договор. Мусульмане уйдут, если они отдадут им все свое золото, серебро, скот и половину своих рабов и рабынь. Согласно другому повествованию, 1/4 часть всех своих рабов. В этой войне было убито 360 мусульман, и 300 из них были мухаджирами. На площади Акраба было убито 7000 неверных, и в саду было убито еще 7000 неверных. Когда это войско вернулось в Медину, Хат Умар, увидев своего сына, сказал: «Почему ты не скрыл от меня свое лицо? Ведь Зайд стал мучеником, в то время как ты остался жив». Абдулла ответил: «Зайд просил у Бога мученичества, и Бог дал ему его. Я тоже просил его у Бога, но Бог не дал мне его». Одним словом, в этой войне было убито много мусульман. И после этого Хазрат Абу Бакр повелел записать священный Коран на бумаге. Он боялся, что с гибелью людей, знающих Коран наизусть, он может исчезнуть. Имя следующего сподвижника Абдулла бин Махрама, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Аман бин Лой. Его второе имя было Абдулла Акбар. Он был одним из первых людей, принявших ислам. Его отца звали Махрама бин Абдуль Уза. Его мать звали Бехнана бинат Сафван. У него был единственный сын по имени Масахик. Он родился у его жены по имени Бинат Сарака. Он совершил 2 переселения. Первый раз он переселился в Эфиопию, и во второй раз в Медину.
Ибн Исхак пишет, что он был в той группе мусульман, которая переселилась в Эфиопию вместе с Джафаром. Юнус бин Букейр Сальма и Букай тоже переписали предания от Ибн Исхака о том, что он переселялся в Эфиопию. После переселения в Медину он остановился в доме Кульсума бин Хадама. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал его побратимом Фарвы бин Амара. Он принимал участие во всех битвах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Во время битвы при Бадре ему было 30 лет. Во время его участия в битве при Ямаме ему исполнился 41 год. Он часто молился Богу об обретении мученической смерти. Он молился следующими словами: «О Аллах, не посылай мне смерти до тех пор, пока каждая часть моего тела не будет ранена на Твоем пути». В битве при Ямаме он получил множество ранений и после этого обрел мученическую смерть. Он часто молился Богу и совершал продолжительные молитвы еще в юности. Ибн Умар повествует: в битве при Ямаме я, он и Сим, вольноотпущенник Абу Хузайфы, по очереди пасли войсковых коз. Однажды вечером, когда я гнал коз, я увидел, что Абдулла бин Махрама со множеством ран на теле лежит на поле битвы. Я остановился возле него, и он спросил меня: «О Абдулла, наступило ли время для разговения?» Я ответил: «Да». Тогда он сказал: «Посмотри, где-то там лежит мой бурдюк, принеси мне воды из него». Однако, возвратившись, я увидел, что он уже умер. Имя следующего сподвижника — Амар бин Маабад, да будет доволен им Аллах. Его второе имя — Умер бин Маабад. Его отца звали Маабад бин Асхар. Он был из племени ансаров Бану Зубайя, которое было ветвью племени Аус. Он принимал участие во всех войнах посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В битве при Хунайне он был среди тех сподвижников, которые остались возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Абдулла бин Амар повествует: в битве при Хунайне 2 отряда мусульман убежали с поля битвы. И количество тех сподвижников, которые остались возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не достигало даже 100 человек. А согласно другим повествованиям, их было 80 человек. Но как бы там ни было, их было очень мало. Имя следующего сподвижника — Науман бин Малик. Его второе имя — Науман бин Кавакиль. Имам Бухари упоминал его только по его второму имени. Аллама Бадруддин Айни, известный комментатор хадисов Бухари, написал,
что его полное имя Науман бин Малик бин Салиба бин Асрам. Салиб и Асрам были известны по куни Коукаб, поэтому по имени своего деда он был назван бин Кавакилем. Он был хромым. Его отца звали Малик бин Салиба. Его мать звали Амра бин Над Заяд. Она была сестрой Мунзара бин Заяда. Он был из племени Бану Ганам, которое было ветвью племени Хазрач. Его племя также было известно под названием Кавакиль. Согласно Ибн Хишаму, он был известен по имени Науман Кавакиль. Ибн Хишам также написал, что его племя называлось Бану Даад. Почему она называлась Кавакиль, я уже рассказал в одной из своих проповедей. Если кто-то просил убежища у какого-то вождя племени в Медине, он говорил этому человеку: «Ты в безопасности и можешь подняться на любую гору. Ты можешь жить так, как тебе хочется, и тебе не нужно бояться кого-то». Люди, которые предоставляли убежище, назывались кавакилями. Ибн Хишам писал, что когда тот или иной предоставлял убежище кому-то, он отдавал ему свою стрелу в знак своего покровительства и говорил, что он может жить там, где ему захочется. Дед Наумана тоже был назван Кавакилем, поскольку он тоже предоставлял людям убежище. Также и Ганам бин Ауф, который был вождем племени Хазрач, был назван Кавакилем. Также и Саад бин Абада был назван Кавакилем. Бану Салим, Бану Ганам и Бану Ауф бин Хазрач тоже были названы Кавакилями. Абада бин Самат был вождем племени Бану Ауф. Науман бин Малик принимал участие в битвах при Бадре и при Ухуде и обрел мученическую смерть в битве при Ухуде. Его убил Сухфан бин Умайя. Согласно другому повествованию, его убил Абан бин Саид. После битвы при Ухуде он был похоронен в одной могиле вместе с Абада бин Хасхасом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился на битву, он сказал: «О посланник Аллаха, я попаду в рай». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «Каким образом?» Он сказал: «Я свидетельствую, что никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и что вы посланник Аллаха, и я не сбегу с поля битвы». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему: «Ты сказал правду». И в тот же день он обрел мученическую смерть. Халид бин Абу Малик Джади повествует: «Я читал следующее предание в книге своего отца. Науман бин Кавакиль молился следующими словами: «О мой владыка, я говорю, поклявшись твоим именем, до захода солнца я буду хромать по зеленой земле рая». Он обрел мученическую смерть в этот же день, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Бог принял его мольбу, поскольку я видел его идущим по раю, не хромающим». Абу Хурайра повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одержал победу в битве при Хайбаре, и я присоединился к нему после этой победы. Я сказал ему, чтобы он и мне выделил некоторую часть трофеев. Однако сын Саида бин Ааса сказал: «О посланник Аллаха, ничего не давайте ему». В свою очередь я сказал, что он убийца Науман бин Кавакиля.
сын Саида бин Ааса, сказал: «Удивительно, ведь этот человек пасет коз в горах Техама, но приходит сюда и вдруг начинает обвинять меня в смерти одного из мусульман, в то время как Всевышний Аллах оказал ему честь посредством моей руки и спас меня от унижения посредством его руки». Это был очень разумный ответ. Далее Суфьян сказал: «Я не знаю, дали ли Абу Хурайры какую-то часть трофеев или нет». Джабир повествует: однажды Науман бин Кавакиль пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О, совершать пятикратную молитву, соблюдать пост в месяц Рамадан, различать между запретным и дозволенным, и ничего из этих вещей не буду добавлять или сокращать». Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, ответил: «Да, в этом случае ты войдешь в рай». Услышав об этом, он сказал: «Клянусь Аллахом, я ничего не буду добавлять от себя». Джабир повествует: однажды Номан бин Кавакиль вошел в мечеть, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, произносил пятничную проповедь. Во время пятничной проповеди, обращаясь к Науману, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Науман, соверши 2 коротких раката сунны». И затем, обращаясь ко всем, он сказал: «Если имам читает пятничную проповедь, то все входящие в это время в мечеть должны совершать 2 коротких раката сунны». Имя следующего сподвижника Хубайб бин Ади, да будет доволен им Аллах. Он был из племени Бану Хаджаба бин Ауф, которое было ветвью племени Аус. Когда Умер бин Абу Вакас переселился в Медину, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал его побратимом Хубайба бин Ади. В битве при Бадре он убил Хариса бин Амира. В этой битве его обязанность состояла в том, чтобы охранять имущество мухаджиров. Он принимал участие в битве при Раджи, которое произошло в 4 году по хиджре. В этой битве неверные взяли в плен и увезли в Мекку Хубайба бин Ади и Зейда бин Дасну и продали их там. Дети Хариса бин Амира купили Хубайбу для того, чтобы отомстить за убийство своего отца. Согласно Ибн Исхаку, Хубайба купил Худжайр бин Абу Ихаб Тамими, который стоял в союзнических отношениях с детьми Хариса. Сын Хариса, Угба, перекупил его у него ради мести за своего отца. Также повествуется о том, что Угба бин Харис купил Хубайба у племени Бану Наджар. Также повествуется, что Абу Ихаб, Икраба бин Абу Джахль, Ашас бин Шарик, Убайда бин Хаким, дети Умайя и Утбы Харцми и Суфьян бин Умайя все вместе купили Хубайба. Все они были из тех, чьи отцы были убиты в битве при Бадре. Затем они передали его Угбе бин Харису, и он запер его у себя дома. В хадисе Бухари тоже повествуется об этом событии. Абу Хурайра повествует: однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил отряд из 10 человек в качестве разведчиков, назначив амиром над ними Асыма ибн Сабита аль-Ансари. Они двинулись в путь, а когда достигли Аль-Худата, места, находящегося между Усфаном и Меккой, про них узнали люди племени Хузайль, которых называли Бану Ляхьян.
они выдвинулись за ними в составе 200 лучников. Они нашли следы их привала и остатки пищи, среди которых были финики, и сказали: «Эти финики из Ясриба, Медина», и последовали за ними дальше. Когда Асым и его спутники заметили их, они укрылись на возвышенности, а эти люди окружили их и сказали: «Спускайтесь вниз и сдавайтесь, а мы обещаем вам, что никого из вас не убьем». На это Асым ибн Сабит, амир отряда, сказал: «Что касается меня, то клянусь Аллахом, я сегодня не буду под покровительством неверных. О Аллах, сообщи о нас твоему пророку». Тогда они начали стрелять в них из луков и убили 7 из них, включая и Асыма. А 3 из них, Хубайб аль-Ансари, Зайд ибн Дасина и еще один, спустились вниз, поверив их обещанию. Когда они оказались в их власти, они отвязали тетивы своих луков и связали их. И тогда 3 человек сказал: «Это первое вероломство. Клянусь Аллахом, я не присоединюсь к вам, ибо эти убитые являются для меня хорошим примером». Тогда неверные потыли его силой и хотели заставить его подчиниться, а когда он отказался пойти с ними, они убили его. Что же касается Хубайба и Зайда ибн Дасины, то их отвели в Мекку и продали там в рабство. Это событие было после битвы при Бадре. Хубайба купили сыновья Аль-Хариса ибн Амира ибн Науфаля ибн Манафа, которого Хубайб убил в битве при Бадре. И он оставался у них в качестве пленника некоторое время, пока они не решили убить его. Узнав об этом, Хубайб попросил у одной из дочерей Аль-Хариса бритву, чтобы побриться, и она дала ему эту бритву. После этого маленький сын этой женщины из-за ее невнимательности подошел к Хубайбу. Она увидела, как Хубайб, в руках которого была бритва, посадил мальчика к себе на колени. И так сильно испугалась, что Хубайб заметил это по ее лицу и сказал: «Ты боишься, что я убью его? Я ни за что этого не сделаю». Тогда она воскликнула: «Клянусь Аллахом, я не видела пленника лучше Хубайба. И клянусь Аллахом, однажды я видела, как он, будучи закованным в цепи и, держа гроздь винограда в руке, ел его, тогда как в то время винограда в Мекке еще ни у кого не было». И она говорила: «Поистине, это удел, который Аллах даровал Хубайбу». А когда они вывели его за пределы харама, заповедного места, чтобы убить там, где это можно было сделать, Хубайб сказал им:
дайте мне совершить молитву в 2 раката». Они позволили ему сделать это, и он совершил молитву в 2 раката, а потом сказал: «Если бы вы не подумали, что я загиваю молитву из-за страха, то я обязательно удлинил бы ее. О Аллах, посчитай их и уничтожь их одного за другим, и не оставляй никого из них». И он произнес стихи. «Если я буду убит, оставаясь мусульманином, то мне все равно, как я умру ради Аллаха. Это будет ради сущности Бога, и если Он желает, Он благословит мои растерзанные части тела». После этого Ибн Аль-Харис по имени Абу Сируа убил его. И Хубайб был первым, кто положил начало совершению мусульманами 2 ракатов перед казнью. Аллах ответил на мольбу Асыма ибн Сабита, и пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил своим сподвижникам о том, что с ними случилось в тот день. Что же касается некоторых неверных курайшитов, то когда им рассказали, что Асым ибн Сабит был убит, они направили к нему людей, чтобы они принесли какую-нибудь часть его тела, по которой его можно было бы опознать. Поскольку в свое время Асым убил одного из знатных курайшитов в битве при Бадре. Но Аллах чудесным образом защитил тело Асамы от этих людей, и они не смогли взять никакой части его тела. Когда Хазрат Хубейба привели на место убийства, он сказал: «О Аллах, передай мой салям, приветствие мира, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поскольку кроме тебя у меня нет никаких иных средств». И до самой своей смерти он возносил мольбу следующими словами: «Аллах, посчитай их и уничтожь их, одного за другим, и не оставляй из них никого». Один из неверных, который слышал его мольбу, засвидетельствовал, что все неверные, которые убивали его, умерли в течение 1 года после его гибели. Муавия Абу Суфьян повествует: «Я тоже присутствовал там, и когда мой отец услышал слова этой мольбы, он заставил меня быстро лечь на землю.
Там также присутствовал Абу Ихаб, Ахнас бин Шерик, Убада бин Хаким и Умайя бин Утба. Сподвижники повествуют: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился среди нас. Он громко сказал: «Мир тебе, о Хубайб!» То есть к нему пришел Джабраиль и сообщил ему весть о мученической гибели Хубайба. Обо всем этом написано в комментариях к хадисам Бухари. Написали, что когда убивали Хубайба, его лицо повернули в противоположную сторону от Каабы, но спустя некоторое время они увидели, что его лицо было повернуто в сторону Каабы. Они много раз поворачивали его обратно, но его лицо вновь и вновь поворачивалось в сторону Каабы. В одном из повествований говорится о том, что сначала его повесили на дерево, и затем каждый подходил и протыкал его копьем. Саид бин Амир, который позднее стал мусульманином, тоже был участником этих событий. Всякий раз, когда он вспоминал об этом событии, он терял сознание. Повествование о Хубайбе еще не закончено, и продолжу свой рассказ о нем в своих следующих проповедях. Сейчас я хочу сделать одно объявление. Отделение истории Ахмадията запустило свой веб-сайт на английском и урду языках. Они загрузили все книги об истории и жизнеописании знаменитых мусульман Ахмади, которые ранее были уже опубликованы. Например, жизнеописание Хазрата Обетованного Мессии мир ему, его халифов, его сподвижников, мучеников Ахмадията, дервишей Кадьяна, миссионеров общины и других знаменитых людей. Там вы можете найти хорошие статьи и редкие фотографии. Там можно найти все тома истории Ахмадията. Там вы можете найти историю возникновения Ахмадията в разных странах и городах. Там вы можете найти статьи святых и знаменитых людей общины. Там вы можете найти редкие фотографии различных личных вещей Хазрата Обетованного Мессии мир ему и редкие статьи из разных газет. Там вы найдете фоторепортажи из разных мероприятий общины, открытие мечетей, миссионерских домов, школ, больниц и гостевых домов. Там есть и канал YouTube, на который загружены редкие материалы и документальные фильмы об общине. Там вы найдете страницы, на которые загружена вся история общины от начала и до сегодняшнего дня. Иншаллах, после пятничной молитвы я открою этот веб-сайт. Есть еще печальная новость. 16 сентября этого года в возрасте 75 лет по причине сердечного приступа умер один из наших миссионеров, Софию Рахман Хуршид Сахиб. Он служил в разных местах в Африке. Перед своей кончиной он служил на посту менеджера в издательстве Нусрат Пресс. Его отца звали Хаким Фазлю Рахман. Он был внуком сподвижника Хазрата Обетованного Мессии Маульви Кадраттулы Санури. Его отец тоже посвятил свою жизнь служению исламу. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, поручил ему руководство участком земли в Синде. Свое начальное образование он получил в Рабве. Основываясь на сне своей матери, в 1961 году он поступил в Джамия Ахмадия,
Ахмадийский университет и в 1970 году получил диплом миссионера. У него было 2 жены. От первой жены у него была 1 дочь, от второй у него не было детей. Его дочь зовут Рошен Ара, и она является супругой Джамиля Ахмада Сахиба. Она живет здесь, в Великобритании. После окончания Ахмадийского университета он некоторое время служил в различных офисах общины в Рабве. Затем он служил миссионером в городе Чаквал. Он служил там в течение 1 года вместе со сподвижником Хазрата Обетованного Мессии ему, Хакимом Абдуллой Сахибом. В 1972 году он был отправлен в Сьерра-Леоне. До его отъезда Хазрат III халиф Обетованного Мессии сказал ему: «Всегда проявляй любовь к африканцам». И он рассказывал, что он всегда поступал согласно этому наставлению. Он рассказывал о том, как помогал ему Бог. Однажды он вместе с одним пожилым африканцем отправился проповедовать. Поселение, куда они должны были отправиться, находилось очень далеко. Сначала им нужно было долго идти пешком, затем им надо было плыть на лодке. Они добрались до этого поселения только к вечеру, но там не было вождя этого племени, он куда-то уехал. Согласно традиции, они должны были получить разрешение у местного имама, но имам не разрешил им проповедовать и выгнал их из деревни. Они не знали, где им заночевать. Вокруг деревни были густые джунгли, и обратный их путь пролегал через эти джунгли. И иногда волны океана достигали этого пути. В пути они услышали голос одного человека, зовущего их к себе и предоставившего им место для ночлега в своей хижине. Затем они услышали голоса людей и узнали, что эти люди пришли к ним. Они сказали, что у их имама сильно разболелась голова после того, как он выгнал их, и он думает, что его голова разболелась из-за того, что он выгнал вас. Он отправил нас позвать вас обратно. Они вернулись обратно, и имам разрешил им проповедовать. В результате их проповедования 10 человек принесли обет верности. Что касается головной боли имама, то они прочитали суру Аль-Фатиха и подули на его голову, и после этого его боль исчезла. Таким образом, Бог помог им и предоставил им место для ночлега. Более того, некоторые люди несли обет верности. Хазрат III халиф Обетованного Мессии отправил в Африку типографское оборудование, и он создал там успешное издательство. За эту работу Хазрат III халиф Обетованного Мессии часто хвалил его. Однажды, когда он работал на одном из типографских станков, он отрубил себе палец. Он долго лечился, но продолжал испытывать постоянную боль. Когда об этом узнал Хазрат III халиф, он предложил ему приехать в Лондон и пройти там курс лечения. И по милости Всевышнего Аллаха, после лечения в Лондоне он вылечился. Хазрат IV халиф Обетованного Мессии предложил ему работать в издательстве Ракин Пресс в Лондоне. В комиссии, которая была создана Хазратом IV халифом Обетованного Мессии, вместе с ним были Мустафа Сабит Сахиб и Мурак Сайки Сахиб. С тех пор это издательство успешно функционирует. Он служил в Сьерра-Леоне и Нигерии в течение 17 лет. В
1988 году Хазрат IV халиф находился с визитом в Африке, и он поручил ему отправиться в Камерун и создать там общину. И он с большим трудом получил визу и отправился в Камерун. По милости Всевышнего Аллаха, одна семья приняла Ахмадият после его интервью на местном радио. Он пробыл в Камеруне целый месяц. В 1988 году он вернулся в Пакистан и служил миссионером в Лахоре. Он часто приезжал на Джальсу Саляна, ежегодный съезд общины в Великобритании. Он служил в офисе личного секретаря халифа. С 1991 года он служил в качестве менеджера в издательстве Нусрат Пресс. Затем он вышел на пенсию. Недавно он получил солнечный удар и по этой причине снова заболел. Пусть Всевышний Аллах простит его и возвысит его степени в раю. Пусть Всевышний Аллах отдаст терпением его дочь и его супругу. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله